Наступний брифінг, uh, хочу запросити до слова пана Антона Герашенка. Uh, це радник міністра внутрішніх справ України. Dear ladies and gentlemen, I'm glad to uh, welcome our next speaker. Um, uh, This is Anton Герашенко, who is advisor to Minister of uh, Internal Affairs of Ukraine. Пане Антоне. Я хочу поприветствовать всех представителей средств массовой информации сегодня здесь и сделать заявление о том, что Министерство внутренних дел активно работает для того, чтобы объединить усилия государства и всех патриотически настроенных граждан Украины для защиты ее целостности, для защиты ее границ, для защиты единства, для защиты независимости министр внутренних дел Арсен Борисович Аваков провел встречу с Семеном Семенченко, это командир батальона «Донбасс», состоящего из добровольцев. Этот батальон известен своими действиями на территории Донецкой области, в том числе в бою, который был прошлую пятницу под Донецком, в котором этот батальон понес тяжелые потери, порядка пяти его членов было убито боевиками, в свою очередь боевики понесли тяжелые потери, после чего... Стал вопрос о том, что необходимо объединять усилия государства и граждан патриотически настроенных, которые фактически объединяются в отряды и как партизаны пытаются бороться с терроризмом. Арсен Аваков предложил Семену Семенченко создать на базе Национальной гвардии батальон специального назначения Донбасс, где мы сможем вооружить, экипировать, снабдить транспортными средствами, научить принципам ведения боя, скоординировать с внутренними войсками, скоординировать с армией и другими силами, участвующими в АТО, для того, чтобы патриотически настроенные граждане могли эффективно защищать нашу Родину. На странице Фейсбука изложены Семена Семенченко основные моменты по данному я могу дать комментарии о том, как будет проходить обучение добровольцев. И в очередной раз хочу обратиться ко всем патриотам Украины с тем, что вы приходили к нам или в Министерство внутренних дел, или в Министерство обороны, и брали в руки оружие на законных основаниях и защищали нашу страну. Мы сделаем все для того, чтобы уменьшить бюрократические рутины, процедуры, для того, чтобы вас обучить, экипировать и таким образом объединить все усилия украинского народа, как это было на Майдане, для победы над грозным внешним врагом. Дякую. И какие запитания? сколько его будут готовить? То, что обсуждали Семенов Семенченко, планируется до 300 человек. Подготовка начинается с завтрашнего дня и займет от 3 до 4 недель. Я от себя запитаю, дам. на каких условиях сейчас будут работать эти люди, если они переходят фактически на государственную службу? Это контракт. Каждый такой боец будет иметь контракт, заключенный с Министерством внутренних дел, на работу по очистке нашей Украины от террористов. Что означает, что они получают звания, если они стоят под разделом... Звания для гражданина ⁇ это рядовой, если у него не было ранее опыта службы. Если, там могу сказать, что в этом батальоне есть люди, которые имеют звания и капитанов, и майоров, эти звания сохраняются. То есть они становятся, так сказать, восстанавливаются на службе. Поэтому все звания сохраняются. Добрый, спасибо. Еще вопросы? Так, зараз я ще задам запитання. Таке ви звернулися до патріотів з приводу того, що готові співпрацювати з ними також. Чи означає це що те, що ви будете робити спроби прийняти також на офіційну службу інші групи активістів, які сьогодні борються з терористичними проявами? Во-первых, работа по привлечению таких активистов она начата уже давно. Еще в середине апреля месяца министр внутренних дел Арсен Борисович Аваков обратился ко всем с предложением вступать в специальные отряды милиции и национальную гвардию для защиты Украины. У нас созданы и отправлены уже на, на на осуществление действий по борьбе с терроризмом два батальона национальной гвардии. Первый батальон, сформированный из майдановцев, ушел в середине апреля и воюет уже месяц по и второй батальон ушел сегодня. Поэтому мы ведем эту работу. Естественно, что есть много нюансов. Например, будем прямо говорить, что за 23 года независимости уровень доверия к милиции был предельно низко, и к национальной гвардии, и к внутренним войскам, как и другим органам власти. Поэтому многим патриотам, которые стояли на Майдане, с другой стороны, достаточно сложно преодолеть психологический барьер, идти фактически на ту сторону, с которой он боролся. Но я хочу сказать всем, и это важно, я считаю, что только лишь приход новых людей, в новую власть. Только приход патриотов может поменять эту власть. Нельзя изменить ситуацию в стране, если патриотически настроенные граждане будут и дальше заниматься политикой в интернете или заниматься политикой у себя на кухне. Я призываю всех патриотов идти сейчас, защищать страну, идти во власть, становиться депутатами, идти в органы власти и менять страну. Иначе Украина не будет светлого будущего. Если у вас есть информация, могли бы вы поделиться о том, как сегодня проходит, а то там говорят, какие-то бои под Славянском, это довольно интенсивные. Ну, есть информация о том, что сегодня был, к сожалению, сбит очередной вертолет вооруженных сил, который доставлял продукты, оружие и боеприпасы на гору Карачун. К сожалению, мы несем потери в этой войне, не только, так сказать, гибнут террористы. Это наша плата за развал армии, за развал спецслужб, за развал... МВД. Но я думаю, что в ближайшее время уже террористы почувствовали на себе мощь украинской армии и органов внутренних дел и поняли, что другого пути, или как сдаться, или как быть уничтоженным у них нет. Но судя по тому, что мне известно, все. Погиб... Еще, вернее, еще официальной информации нет, но боюсь, что в таких случаях новости бывают негативными. <coughs> Roy Gutman of McClatchy. Um, can you say anything about a drone, <coughs> drone being shot, uh, perhaps a Russian drone, perhaps somebody else's? <coughs> and uh, do you have any information uh, about uh, the war tourists, uh, th both those crossing in in the last few days and those crossing in in the last month? Uh, there's a uh, version that they, there was a complete rotation of uh, Russian forces, GRU and uh, Air Force people uh, uh, being rotated out, <coughs> uh, Chechens and other, others from the Caucasus being rotated in. <coughs> Any information you have on that would be very helpful. Значит, что касается вопроса о сбитом беспилотнике, то могу сказать следующее, что да, такой факт есть. Сейчас он передан на экспертизу, будет установлена его модель, сравнена с теми моделями, которые известно, что есть в мире. Но предварительная информация, что отдельные детали данного беспилотника маркируются. беспилотными летательными аппаратами, любезно предоставленными, судя по всему, гражданами соседней страны. А с приводу ротации? Что касается ротации боевиков, то есть информация о том, что значительная часть боевиков была переброшена сюда именно с целью срыва выборов. Как вы знаете, господин Стрелков еще две недели назад обращался с заявлением, где очень грустил по поводу того, что не хотят жители Донбасса идти и брать в руки оружие, как его называют, с хиевской хунтой. Именно поэтому, судя по всему, был сделан большой призыв боевиков с Кавказа, которые еще не навоевались. Но наша оценка, что постепенно поток этих боевиков все-таки будет уменьшаться. Во-первых, мы укрепляем границу для того, чтобы снизить вероятность их прохода. Сейчас ведутся очень серьезные работы по обеспечению непроницаемости украинских границ. Но, во-вторых, после операции в Донецком аэропорту большинство боевиков поняло, что игрушки никто с ними играться не будет. И будут использовать все силы и средства, чтобы уничтожить. Інтерфакс Україна, Ігор Соловей. перед вами виступав Тим Тимчук. От і він розповідав про операцію в Донецьку в аеропорту. І там одним, одним з однією з таких негативних моментів було те, що після штурму спецназом аеропорту. Підрозділи, які мають займатися уже безпосереднім отриманням цього об'єкту, недостатньо провели свою роботу, і він вказав на те, що є проблеми у злагодженні військових підрозділів з МВД. Чи дійсно існує ця проблема, як ви бачите, її вирішення? Да, действительно, такие проблемы есть. Они объяснимы тем, что мы 23 года были мирной страной. Слово «терроризм» мы услышали только в 2012 году, когда в Днепропетровске группа, прямо скажем, отморозков взорвала Взорвала, так сказать, травай, взорвали, так сказать, мусорные урны. Это был, наверное, первый масштабный теракт в истории Украины, который сколохнул всю страну. Ну, по сравнению с тем, что сейчас происходит, то, что было в Днепропетровске, это, так сказать, просто были игрушки. Поэтому действительно, наша страна была не готова к такой террористической угрозе, как мы не были готовы вообще к вторжению России в Крым. Но сейчас проводится работа по слаживанию всех сил и средств. Например, тот же, тот же вопрос по э, тому, что добровольческий батальон Донбасс принял предложение Министерства внутренних дел, и теперь фактически станет боевым подразделением э, Национальной гвардии. Это есть пример того, что мы стремимся к тому, чтобы все силы и средства объединялись, координировались, максимально эффективно боролись с терроризмом. Я могу сказать, что я очень благодарен нашим летчикам, которые провели высокий профессионализм и точность в своей работе. Однако только воздушных ударов для борьбы с терроризмом крайне мало. Необходимо готовить мощные сухопутные силы, мощные силы для зачистки действительно жилых районов и городов. Это отдельный, очень непростой вопрос. Можно еще вопрос? А как вы оцениваете вообще работу милиции Донецкой области, потому что тот же Тымчук говорил, что там ну, на нее вообще надеяться нельзя. И какое ее ожидает будущее? Министр внутренних дел Арсен Борисович Чуваков уже говорил о том, что значительный процент милиционеров, работающих и в Донецкой и в Луганской областях, будут уволены. На сегодняшний день все факты, когда мы знаем достоверно о переходе милиционеров, открыто на сторону сепаратистов, сразу же по таким гражданам проводится приказ об их увольнении, о служебной проверке дальнейшая передача дел в прокуратуру для возбуждения по ним уголовных дел. В частности, в Луганске некий самозванец, в прошлом генерал-майор украинской милиции, объявил себя начальником областного воды. По нему предприняты все действия, документы для того, чтобы по нему было возбуждено уголовное дело, поданы документы президенту, исполняющему обязанности президента на лишение этого гражданина звания генерал-лейтенанта, лишение всех пенсий и всей помощи от государства. Также предупреждаем всех милиционеров, перешедших на сторону террористов и сепаратистов, что их всех ждет неотвратимое наказание и лучше прекратить сейчас сотрудничество с террористами и вернуться на сторону закона и правопорядка. Все-таки казнь двух сотрудников милиции или нет. Значит, я сегодня утром говорил с людьми из Горловки. Нет, их отпустили. Хотя их захватили террористы и возбудили на них уголовное дело. Причем уголовное дело вел следователь одного из районов города Горловки. Задача террористов была попытаться показать, что именно они могут так сказать, бороться с милиционерами, которые, по их мнению, делают что-то не так. Но эти милиционеры, естественно, не хотели слушаться террористов. Слава Богу, что их не расстреляли. Надеюсь, они сейчас уже в полной безопасности. Хотя говорят, что их очень серьезно били и пытали. А скажите, пожалуйста, призыв патриотов защищать Украину, государство гарантирует техническую оснащенность и средства защиты для этих людей? Мы делаем все необходимое для того, чтобы это было. Не будем скрывать, что бюджет Украины не так велик, что есть проблемы с экономикой, что в стране, которая воюет, сложно говорить о каких-то инвестициях. Но мы уверены в том, что наш народ Украины сделает все для того, чтобы обеспечить наших солдат, офицеров, национальных гвардейцев всем возможным. Также мы обращаемся за помощью в средств защиты и к европейским странам, к Соединенным Штатам Америки. Также, кроме средств защиты, мы очень нуждаемся в средствах тепловизионных, обнаружительных, то есть в средствах разведки, в том числе и беспилотных летательных аппаратов. Такие переговоры ведутся. Поэтому, обращаясь сегодня к прессе, прошу вас всячески содействовать тому, чтобы благотворители содействовали, содействовали экипировке и снабжению наших подразделений. Это нужно действительно. Дякую. Еще запитание? Дякую, в принципе, запитаний больше не мае. Дякую Спасибо. за информацию, дякую за преференх.